Простить обидчика непросто. Ему мечтаешь отомстить. Но надо боль оставить в прошлом и постараться отпустить. Пусть пленник выйдет на свободу. Его помилуй и прости. Такая у людей природа, с собой ненужное нести. Проходит время, станет легче, рассеется кромешный мрак. На расстоянии ответчик уже не выглядит, как враг. Меняет он свою окраску, светлеет прямо на глазах. Уже не чувствуешь опаску, симпатия сменила страх. Но это только через время. Когда посмотришь с высоты, откроется обида, бремя, а пленником являлся ты. Освободился из темницы и чувствуешь, что жить легко. События новых вереницы уносят горечь далеко. Знаю, что обидела, прости. Не держи обиды, если можешь. Мир душевный снова обрети. Нет его на свете нам дороже. Сильно я обидела, но знай, получилось это не специально. Не со зла переступила край. Я, как люди все, не идеальна. От твоих терзаний больно мне, потому что стало их причиной. Ноет сердце где-то в глубине, от стыда сгораю, как лучина. Что прощаешь эту боль, скажи. Знать хочу, что больше не страдаешь. Нет на свете ближе мне души. Думаю, прекрасно это знаешь. Я, сестричка милая, прошу горькие слова оставить в прошлом. Нашей дружбой очень дорожу. Постараюсь впредь быть осторожной. Хоть тебя обидела, но мир, верю, воцарится между нами. Наша дружба, как прекрасный мир, пусть цветет опять под небесами.